сын мой, не забывай моего поучения и в сердце храни мои повеления. Они продлят твою жизнь на много лет и принесут тебе мир. Да не покинут тебя любовь и верность. Обвяжи ими свою шею, запиши их на дощечке сердца. Тогда ты найдешь расположение и доброе имя у Бога и у людей. Доверяй Господу от всего сердца и не полагайся на собственный разум. Познавай Его во всех своих путях, и стези твои Он сделает ровными. Не будь мудрецом в своих глазах, бойся Господа и избегай зла. Это принесет здоровье твоему телу и укрепит твои кости. Чти Господа своим достоянием, первыми плодами от всех своих урожаев. Тогда наполнятся до отказа твои амбары, и молодое вино переполнит твои давильни. Сын мой, не отвергай наказания Господнего и не злись на Его укор, ведь Господь наказывает того, кого любит, как отец сына, который ему угоден. Блажен тот, кто находит мудрость, и человек, который обретает понимание, потому что мудрость выгоднее серебра и приносит больший доход, чем золото. Она дороже драгоценных камней, ничто из желаемого тобой не сравнится с ней. Долгая жизнь в ее правой руке, а в левой ее руке богатство и слава. Пути ее – пути приятные, и все стези ее – мирные. Дерево жизни она для тех, кто ее овладеет. Счастливы те, кто ее удержит. Мудростью Господь основал землю, разумом утвердил небеса.